дорогие друзья! Вот и закончился мой отпуск 2017 года. Сегодня 17 число, 17 июня 2018 года. Вот, за время отпуска, вот где я стою, это кухня, за время отпуска я на кухне у себя разобрал дымоход, убрал котел. Он у меня все стояло посередине, все мешало. Вот, поставил камин с теплообменником, поставил электрокотел. Вот. С электрокотла подача идет на теплообменник, ну как бы обратно. А подача с камина его уже подача идет вот второй, ну, другой конец теплообменника идет уже на подачу. Подача вот выполнена у меня 20-я труба. Вот так я ее все сварил. Вот. Я вот ее все сварил. Здесь получается переход с 20 на 57 трубу и кран Маевского. Вот, это подача. А обратка идет вот тут снизу, конечно, сейчас вам не видно. Вот, там внизу идет через резьбу кран, насос и на электрокотел. Получается, у меня электрокотел и камин, они соединены последовательно. В общем, вот такие вот дела. Конечно, у меня без косяков не обошлось, потому что, ну извините, не сварщик со стажем. Некоторые швы я проходил не по 2 раза, а по 3. Вот. Здесь вот была труба, как бы, я ее отрезал, приварил резьбу, кран закрутил. Это подготовка подачи на радиаторы современные, которые будут при необходимости установлены на кухне. А здесь вот этот краник уже в другую сторону по стрелке, это будет обратка, тоже на радиатор. А ниже это сливной кран приварил, заглушил как бы. Такие вот дела. Ну, в общем, трубки вот эти мне 20-е хорошо удалось проварить. Сейчас вот покажу вам все. В общем, вот эти трубки, короче, я, конечно, ну, так, сейчас я возьму указку. Я, конечно, поднасрал. Вот это у меня стыковые резьбы. Но, как бы, ничего вроде не текет. Фу-фу-фу. Единственный вот косяк, вот он. Вот этот косяк, вот тут у меня подтек, вот именно тут и находится. Я поставил ведро на всякий случай. Там у меня снизу резьба, как бы вот тут у меня кабель для подключения электрокотла. Вот он. Ну ладно, не суть. Короче говоря, вот под кабелем сварена резьба, с резьбы идет на кран, с крана на угол. С угла идет уже на электронасос, с электронасоса идет на на сам зеленый электрокотел. С электрокотла уже вот тут идет вот на кран, с электрокотла идет уже поворот, идет вот на теплообменник камина вот сюда, а с теплообменника камина уже идет вот труба, как бы вот эта труба идет это на подачу. Вот такие дела, дорогие товарищи. Конечно, не без косяков, но вот такие вот дела. Так вот у меня получилось. Здесь будет, естественно, камин стоит уже на огнезащите, а вот это беленькое это уже нержавейка, а огнезащита покрыта нержавейкой. Вот это нержавейка на самом деле, вот это если это просто упаковочная хрень, ее убрать, это как бы нержавейка. То есть на пол постельная огнезащита, лист огнеупорный и лист нержавейки. Постамент готов. Сзади, естественно, я буду делать тоже огнезащиту в 3 слоя. Вот, потолок с потолка ДВП уберется там шпунтовая доска. Прорезь она передвинется, будет песочница и так далее. Все будет обделано огнезащитными листами, которые держат температуру и не греются. Вот, также буду завтра, ну это будет в будущем, вот это крепеж огнезащиты и сэндвич труб. Вот,
завтра я буду продолжать заниматься отоплением, исправлять косяки. Вот, такие вот дела. Вот, дорогие друзья, в туалете я сделал на трубе тройник. Тройник справа по горизонтали, это вот кран Маевского второй. А здесь термометр. Вот у меня уже сейчас, сейчас в системе на электрокотле на 1 киловатте у меня 30 градусов набралось. Топку решил сделать камина, правда еще огнезащиту буду крепить завтра за камином. Вот дымоход, сэндвич собрал, разделка, вот нержавеющая труба, внизу шибер, вот он регулируется. Вот таким образом я сейчас топлю дровами. Вот, как бы сказать, ремонт еще не доделал. Вот так у меня все горит. Уже явно дома тепло. Вот. Такие дела. Второе испытание будет уже с подключенным к системе, с набранной водой в систему. Вот. Вот подача туда-сюда. Стены все закроются. Просто еще пока не успел я минерит закрепить уже, но решил протопку протопить немножко сделать. Дымоход я уже закончил. Вот такие дела. Вот такой пол после зачистки, как сказать, после шлифовки на болгарке получается. Вот пол, который не шлифован, грязный возле котла. Так вот. Такие вот дела. Вот. Стены я, конечно, тоже буду менять, шпунтом зашью. Так вот. А пол лаком покрою в ближайшее время.